Ребята, всем привет с участка. Закинемся земляничкой и начнем снимать интересный рецепт. Сегодня будет интересный, необычный рецепт. Сейчас заготовим дровишек, плодовых деревьев и поедем снимать крутое видео. Скажут, дрова уже не может в мешок засунуть. Реально это. В идеале, конечно, виноградную лозу надо, но так как ее нету, дрова плодовых деревьев. У нас в данном случае яблоня. Дарский! Виталь! Вы кто такие? Я вас не знаю. Пошли. Вот это прием! Приехали поготовить. Ну кто в теме, тот знает, что это за прикол. Привет, ребят. Ну что сегодня за лук? Лучок-то у нас сегодня, ну как майорский, видите, что ли? Да, майор, МЧС, все нормально, все под контролем, да. Все. Огнетушители есть? Все, огнетушители, песок, ломы, то есть все будет. Потому что огонь будет. Конечно, работа с огнем сегодня, да, обязательно, безопасность. Дарский, у тебя нету плодовых дровишек? Смотри, они это, Олег, зацепились везде. Тут надо, да, может, разрежем? Мне кажется, резать надо. Давай нож, давай держи. Потому что я прям так разрезаю все вдоль. Плодовых нету дровишек у тебя? Плодовых? Вообще желательно виноградную лозу. Ну, от яблонь есть ветки. Ну это хорошо. Первым делом в приготовлении нашего блюда это надо разжечь костер, потому что все остальное будет происходить очень быстро. Поэтому разжигаем костер, и нам нужны угли. Никакого розжига, никакой жидкости не используем, только там, ну не знаю, газету, бумажку и хорошие дрова. Да все, может быть, сейчас пойдет. Сегодня мы приготовим настоящий грузинский шашлык, который называется мцвади. Мцвади так и переводится как шашлык, просто грузины его готовят совершенно без какой-либо мариновки. Для этого самое главное выбрать свежее, хорошее, можно даже парное мясо, но ни в коем случае не мороженое. Готовить шашлык на виноградной лозе, это в идеале, да, либо на дровах от плодовых деревьев. Ну и, конечно же, сделаем соус сацебели, очень вкусный, грузинский. В общем, делаем впервые шашлык без маринада. Не пробовали, а что получится в конце, вы сейчас вместе с нами все и увидим. А сейчас немножко пиара. Если у тебя нет еще настоящих ножей, японских настоящих ножей, тебе в магазин МХ-шоп, а также настоящие узбекские казаны, афганские казаны, узбекские пчаки, шумовки, половники, узбекская посуда и многое другое, по ссылочке в описании. Магазин МХ-шоп. Мы стараемся для вас, расширяем ассортимент. Если скажете, что от МХ-видео, получите приятные бонусы. Так что все по ссылочке в описании. За ножами и за всей утварью будете готовить так же, как мы. Шампура, кстати, есть. Скоро доски появятся. Короче, огромный ассортимент будет. Расширяемся. Ссылочка внизу в описании. Нам потребуется
Свежая свиная шея мы купили на рынке, у нас 1,5 килограмма. Самое главное выбрать хорошее мясо для этого шашлыка, это уже 90% успеха. Также нам потребуется гранат, помидоры, огурцы, красный лук, чеснок, петрушка, кинза, томатная паста, либо протертые помидоры, соль, перец, уксус. У нас бальзамический, можно выбрать обычный, уцха сунели или хмели сунели, это грузинская приправа, кто не знает. И сухая острая аджика. Часть ингредиентов, точнее большинство нам потребуется для соуса. Сейчас покажу. Для начала, пока у нас прогорает костер, мы приготовим соус. Для этого будем использовать, в нашем случае, это протертые помидоры. Можно использовать либо томатную пасту, либо обычные помидоры, предварительно сняв с них шкуру. Выливаем в блендер. Этот соус вам понравится 100% больше, чем обычный любой кетчуп покупной. Даю гарантию, так что соус тоже берите на заметку. 5-6 зубчиков чеснока. Далее добавляем обязательно петрушку и кинзу. Кинзы мы добавим поменьше, но кто любит, можете добавлять побольше, просто мы ее не очень любим. Петрушки побольше, веточек 5, а кинзы 2-3 веточки добавим. Кинза вот она с маленькими листиками, пару веточек. Для аромата все равно. Также добавляем 1 чайную ложку уксуса бальзамического, 6%, либо обычный уксус. Далее добавляем на глаз примерно столовую ложку оливкового масла или подсолнечного. Сухая аджика, острая обязательно. Чайная ложка на наше количество. Куда же грузинский соус без уцха сунели или хмели сунели? У нас уцха сунели, очень ароматная приправа, обожаю ее добавлять к мясу, ко всем блюдам мясным. Также чайная ложка. И теперь добавляем соль и перец. Перец черный, свежемолотый по вкусу. Примерно пол чайной ложки. Соли 1/47 жмени. Соль. Закрываем блендер и взбиваем до однородной массы. Посмотрим, что получилось, и обязательно попробуем. На соль, на перец, вообще на вкус. То, что надо. Прям, ну, единственное, я бы зелени, петрушки, еще пучочек добавим. В меру остренький, в меру соленый. Прям то, что надо. Кислинку дает. Соус просто бомбический. Соус готов, теперь порежем мясо на порционные кусочки, как обычно режут шашлык. Не мелкие и не крупные. Сначала режем вот на такие вот кусочки вдоль, а потом поперек волокон. Мясо порезали и насадили на шампура, и только сейчас, перед самой жаркой, немножко присаливаем. Олег, а сколько соли? Соли 1/30 жмени. И с другой стороны то же самое. Как говорят грузины, что сок никакой из мяса, соль вытягивает сок из мяса, а сейчас просто не успеет он никуда у нас убежать. Этот сок и останется в мясе. Поэтому солим перед самым, не перчим ничего, ни лука, никакого маринада. Все видите сами. И сразу же на мангал. Угли готовы. Угольки покрылись серым пеплом, то что надо. 5 шампуриков вышло. Все, остается немножко подождать. Прошло буквально пару минуток. Переворачиваем мясо. Вот уже начинает румяниться. Красота.
О, смотри, Диман. Майор МЧС Дарский. Технику пожарной безопасности соблюдаем? Да, конечно, у нас все в мангале, никакого открытого огня, ничего, Точно? угольки, да. Ну, Приглашаем вас на дегустацию, минут через 5-10 все будет готово. Шашлык у нас полностью готов. Просто сочнейший. Пересушивать дальше не вижу вообще никакого смысла, поэтому снимаем его. Сейчас проведем парочку манипуляций. Полностью мясо готово, вот внутри это все видно, я думаю. Аромат просто жареного свежайшего мяса. Дальше, пока он еще горячий, мы берем перец свежемолотый, присыпаем перцем. Кстати, почему еще грузины сразу не перчат? Потому что говорят, что перец сгорает просто на углях потом, и от него ничего не остается, никакого вкуса. Свежемолотый перец, обязательно красный лук. Учуяла запах. Сейчас угостим. Который также придаст аромат лучка. Ну и есть его, в принципе, вкусно. И зерна граната. Зерна граната также посыпаем зернами. Для украшения. Для кислинки можно есть, кому как попадется. Это чисто грузинский рецепт. А теперь, да, берем вилки, берем соус и погнали дегустировать. Хорошо. Погнали. Прям любой первый попавшийся соус. Поехали. Так, ну что, я смотрю, с пожаробезопасностью у вас все нормально, поэтому начинаем дегустировать. Просто бомбезно. Сочный, мощный, мягкий. Мясо прям просто, я не знаю, распадается во рту. Жевать практически не надо. По соли мне маловато соли, честно скажу, наверное, потому что я меньше, можно сейчас взять просто немножко сверху. Сделать вот так вот. Очень вкусный, интересный рецепт, на самом деле. Да, я такой Необычное, я тоже. И по вкусу ничем не отличается абсолютно от заранее маринованного. А соус прям приятно дополняет. С таким соусом мясо, согласись. соус бомба. Готовится в 2 секунды. И вот эти грузинские приправы, уцха-сунели, та же кинза, которую не люблю, но здесь она дает такую приятную нотку, поэтому это прям... Ой, пикантная. Пикантная нотка. Ага. Супер. Ну и вообще в этом рецепте, я не знаю, самое главное все-таки это правильное и свежее мясо. Да, это... и относительно быстрый рецепт, на самом деле. Сколько? Да. Часа 2 потратили? Часа 2 на все про все потратили. Это не пицца 8 часов. Без маринада, но это заслуживает прям реально, не могу наесться. Супер. Все, Диман, давай тоже налетай. Заканчиваем съемки. Да. Кому понравилось видео, как обычно, палец вверх. Кому не понравилось, палец вниз. Пишите комментарии. Пишите, что Дарскому одеть в следующее видео, когда у нас будет сниматься, какую форму, да. Какой ему лук подобрать, имидж. Лук-лучок. Ну и все ссылочки внизу в описании. Магазин МХ-шоп также порадует вас. Пишите при заказе, что вы от МХ видео. Будет приятный бонус. Все, всем пока. Пока, ребят.